прозвучал сухрый фронтовой, и каждый слушал и мечтал о чем-то дорогом, и каждый думал о своей, припомнив ту весну, и каждый знал, пошел. Дорога к ней ведет через мою. Пусть свет и радость прежних встреч нам светят в трудный час. А коль придется в землю лечь, так это ж только раз. Но пусть и смерть в огне в дыму бойца не устрашит. И что положено кому? Что ж, друзья, коль наш черед, да будет сталь крепка, пусть наше сердце не замрет, не задрожит рука. Осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещан одним мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю. Хотим лет 25, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин. Нет в России семьи такой, где б не памятен был свой герой. И глаза молодых солдат фотографий увядших глядя, этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть.